В эфире телеканала «Якутия-24». Главные события уходящего дня. В студии работает Алексей Соколов. Здравствуйте. Владимир Путин на встрече с лидерами думских фракций в Кремле заявил о роли обновленной Конституции. Мегино-Хангаласский улус становится одной из точек роста в республике. Объекты района посетил Айсен Николаев. Роль женщины в развитии промышленности. История якутянки, которая полвека назад перебралась из села, чтобы поднимать алмазодобычу. Результаты отрицательные. Зараженных коронавирусом в Якутии не зарегистрировано. Директор уволен. В Ленске после выхода в эфир нашего сюжета о фекалиях приняли меры. Продолжение истории в нашем репортаже. Осторожно, сосульки. В Алдане школьникам на уроках рассказывают о правилах безопасности. Владимир Путин на встрече с лидерами думских фракций в Кремле заявил о роли обновленной Конституции. Цитата. «Главный документ должен объединять людей вне зависимости от их политических взглядов, доходов, места проживания, национальности и вероисповедания. Конституция должна консолидировать общество, и нужны гарантии невозможности отката назад, недопустимость попыток раскачки страны». И продолжая тему поправок в Конституцию, согласно опросу, абсолютное большинство граждан знают о грядущем голосовании. Данные опубликовал ВЦИОМ. По данным Центра, информированность еще месяц назад составляла 78%, а к 3 марта уже 83%. Планируют принять участие в голосовании 67% опрошенных. Среди них за предложенные изменения каждый второй. Лидирует в топе предложений обеспечение государством доступности и качества медицинского обслуживания 97%. Обеспечение государством социальной поддержки детям 96%. Принятие МРОД не менее величины прожиточного минимума 95%. И ежегодная индексация пенсии 94%. А также неделимость территории России 94%. Запрет для чиновников иметь вид на жительство в другой стране, иностранное гражданство или счета за рубежом поддержало 93% опрошенных. Теперь к региональным событиям. Глава Якутии Айсен Николаев посетил социальные объекты поселка Нижний Бестях. В программу рабочей поездки вошли строящийся спортивный комплекс, детский сад и грузовой терминал. Подробности в материале нашего корреспондента Юрия Осипова. Этот год для Нижнего Бестяха особенный. Так в поселке появится новый спорткомплекс. Площадь комплекса составит более 7000 квадратных метров. Общая площадь территории около 1,5 гектаров. В нем расположатся 2 бассейна размерами 13 на 25 и 6 на 10 метров. Комплекс будет включать в себя универсальный зал вместимостью до 500 зрителей, а также залы для настольного тенниса, аэробики и силовых видов спорта. Наш улус идет в передовых по количеству систематически занимающихся физкультурой и спортом. Мы показываем 46% от всего населения. И в связи с вводом данного объекта мы очень надеемся, что активизируется спортивная жизнь в поселке Нижний Бестях. Все-таки Нижний Бестях – это районный центр. К сожалению, на сегодняшний день для населения в данном поселке нет спортивного объекта круглогодичного действия. Кроме этого, в этом году откроет свои двери детский сад, рассчитанный на 240 детей. Также планируется сдать в эксплуатацию в первую очередь причальной набережной грузового терминала. Введение этого объекта с приходом железной дороги позволит переваливать грузы непосредственно с железнодорожного транспорта на речной. И также планируется обратная загрузка с речного транспорта на железнодорожный, с накоплением, конечно, на терминале. Проект полностью, весь проект планируем завершить в 2023 году. Введение новых объектов – это дополнительная нагрузка на электрические сети. Поселок Нижний Бестях питается от местной подстанции. По словам специалистов, ее мощностей хватит на реализацию будущих проектов. Энергетическая инфраструктура здесь за последние 6 лет очень серьезно изменена. Она имеет колоссальные мощности и колоссальные резервы. Как раз с точки зрения обеспечения строительства Ленского моста, крупнейшего инфраструктурного проекта не только республики, но одного из крупнейших проектов в России, который здесь будет реализовываться, конечно же, наличие таких серьезных мощностей энергетических абсолютно необходимо. По словам главы региона Айсена Николаева, Мегино-Хангаласский улус становится одной из точек роста в республике. Он отметил, что в ближайшие годы роль Нижнего Бестяха и района в целом в экономике республики полностью изменится. Юрий Осипов, Георгий Григорьев, Нижний Бестях.
Лучшими практиками поделились ведущие педагоги России. В Якутии завершил работу второй межрегиональный образовательный форум педагогических работников. Мероприятие прошло в 3 районах и в столице республики. Сегодня победители всероссийского конкурса «Учитель года России» разных лет дали мастер-классы коллегам. Урок биологии. Перед пятиклассниками ядерная клетка и 3 ее главные части – ядро, цитоплазма, клеточная оболочка. Александр Буханистов показывает коллегам, как он объясняет своим ученикам связь клетки с окружающей средой. Я вещество. Нахожусь в окружающей среде. Я проникаю, перевариваюсь. Вот так в игровой форме он проводит урок. Таким образом, его учащиеся легко осваивают сложные понятия. Сегодняшний мастер-класс – это были частички моего опыта. Я очень рад, что второй год участвую в этом прекрасном форуме, который проходит в замечательной республике Якутия-Саха. Я вернулся из Нюрбы, где 3 дня работал с прекрасными педагогами, педагоги, у которых горят глаза. Учителя показали мастер-классы разного характера. Здесь и тематика магии слова как действенного инструмента в педагогике, способы похвалы детей и многое другое. Гаянэ Нерсисян развивает историческое мышление учащихся с помощью визуализации. Ее ученики не раз становились стабальниками по ЕГЭ. Она разработала собственную методику преподавания истории. Говорят простым языком, это обои рабочего стола. Я решила, что должен быть некий исторический фон. Рабочий стол включает в себя 3 элемента. Это личности, фон, отражающий эпоху, личности, которые, скажем так, внесли вклад в развитие этой эпохи, события. Это могут быть правители, государственные деятели, герои и так далее. И цитата. И так незатейливо готовиться, скажем так, к олимпиадам, к ЕГЭ, УГЭ, потому что это все визуальный ряд. Главная ценность столь масштабного события – открытый диалог и обмен опытом. 3 дня на 13 площадках педагоги соревновались в решении задач повышенной сложности ЕГЭ. Состязались в конкурсе педагогического мастерства. Приезд такого значительного количества ведущих учителей, он очень мотивирует наших педагогов, дает стимул к дальнейшему творчеству, показывает, какого уровня может быть педагогическое мастерство. И наши учителя, конечно, должны стремиться к такому. Сегодняшняя задача – повысить качество образования. Учителя уверены, что благодаря сотрудничеству с ведущими педагогами страны республика добьется высоких результатов. Саргалана Федорова, Григорий Николаев, Якутск. В Якутске начались тренировочные сборы для юниоров и молодых профессионалов, а также экспертов-компатриотов по компетенции кондитерское дело. В рамках мероприятия был проведен мастер-класс международного эксперта WorldSkills Елены Леленковой и медалиста чемпионата прошлого года Евгения Краснова. Эксперты продемонстрировали навыки приготовления горячих и холодных десертов. Всего участие в мастер-классе приняло порядка 8 педагогов и будущих участников чемпионата. Я вообще, как ни странно, я всегда вас приводила в пример Якутию, потому что второй участник на чемпионате мира, когда наша страна участвовала 2-й раз на чемпионате мира, это был участник из Якутии. Не из Москвы, не из Санкт-Петербурга, а из Якутии, потому что вы самые первые вошли в движение, у вас было оснащение, площадку застроили как нужно, сумели подготовить участника, который победил на российском чемпионате и который представлял страну на чемпионате мира. Я старался показать все свои навыки, показать все свои умения, рассказать про все секреты, тайны, выложить полностью информацию на 100%, чтобы в дальнейшем они могли достигать таких же уровней, чтобы они создавали такие же десерты. В Москве завершилась конференция «Сити Фермер», где в течение 3 дней рассказывали о выращивании растений в закрытых помещениях. Лекции, мастер-классы о лучших практиках презентовали зарубежные и российские ученые, предприниматели и практики, в том числе профессора ведущего аграрного вуза страны, это Тимирязевская сельскохозяйственная академия. На выставочных стендах были представлены оборудование и удобрения для растениеводства, образовательные и логистические проекты. Конференция «Сити Фермер» привлекла внимание более 2000 участников. Увеличились и выставочные площади по сравнению с прошлым годом ровно в 2 раза. По словам организаторов, сети фермерства – один из перспективных видов бизнеса по производству экопродуктов в регионах.
Наше событие это в первую очередь направлено на популяризацию способов выращивания в квартире. Это, конечно, витамины, которые можно получать прямо с грядки круглый год. Но мы хотели бы наладить контакт с якутскими сетифермерами, чтобы их стало больше. Возиться с растениями почти всем нам нравится. Вот в Якутии, насколько я помню, все в той или иной форме сетифермеры, потому что зеленого хочется, а зима длинная, и эти все заняты. Соответственно, есть ряд вещей, которые нужно сейчас просто поправить, например, в виде света, как делать питательные растворы. Вот мы про это, собственно, и рассказываем. Роль женщины в промышленности велика на данный момент. На предприятиях трудятся много женщин. Однако 50 лет назад женский труд был активно вовлечен в тяжелой промышленности. Экспедиции, шахты, обогатительные фабрики – это история Мирного, которая дала импульс почти всему, что сейчас работает в Мирнинском районе. И в этой истории важное место занимают женщины. История Екатерины Поповой, ветерана алмазной промышленности, поделится наш СОБКОР в Мирном Марферина Алексеева. Екатерина Егоровна и Алексей Яковлевич – ветераны алмазодобывающей промышленности. В 1958 году с одним чемоданом и годовалым сыном на руках на попутной машине приехали в Мирный села Крестях Сунтарского района. 64 года счастливой семейной жизни, и большую ее часть супруги трудились в алмазной отрасли. Семья прошла все этапы становления Мирного как столицы алмазного края. Проживали в палаточном городке, работали рабочими в разных фабриках. Мы трудились во времена тяжелой физической работы. В то время фабрика только строилась, поэтому чистили строительный мусор. Ломом кололи лед, убирали лопатой остатки древесины, железа, различный мусор. Все чистили. Как только открываешь двери фабрики, звучит громкий звук мотора. После 8-часового дня работы слух вовсе приглушался. Ничего не слышишь. Во время работы параллельно обучались промышленным специальностям. Так, позже Екатерина Егоровна стала специалистом по обогащению руды путем магнитной сепарации. Супруг Екатерины в промышленность пришел позже. Поначалу трудился с экспедицией, пролагал дорогу, которая сейчас ведет в города Удачный и Айхал. И уже затем трудился на прииске водораздельные галечники. Вечером после работы обучали на курсах. Так я получил специальность слесаря и монтировщика. Затем путем знакомства и общения с разными людьми договорился о работе на галечном карьере. Вот там настоящая работа. Промывали землю, руду с алмазами. Сейчас Екатерине Егоровне 91 год, Алексею Яковлевичу 86. Они вырастили 2 сыновей, у них есть 3 внуков и 1 правнучка. Несмотря на преклонный возраст, ведут активный образ жизни. Екатерина Егоровна состоит в музыкальном ансамбле, любит шить и заниматься огородом. История их семьи неразрывно связана с становлением Мирного, да и они сами стали ее непосредственными участниками. Марферина Алексеева, Иванна Филиппова, Артем Алексеев, Мирный. Но сейчас небольшой блок рекламы. Смотрите далее на телеканале Якутия-24. Результаты отрицательные. Зараженных коронавирусом в Якутии не зарегистрировано. Директор уволен. В Ленске после выхода в эфир нашего сюжета о фекалиях приняли меры. Продолжение истории в нашем репортаже. Осторожно, сосульки. В Алдане школьникам на уроках рассказывают о правилах безопасности. В эфире Якутия-24 мы продолжаем наш выпуск. Айсен Николаев рассмотрел ход реализации майского указа президента Владимира Путина. По словам главы, реализация указа в целом соответствует показателям, хотя по некоторым направлениям есть вопросы. Так он отметил, что в районах республики есть системные проблемы по поддержке предпринимательства, по созданию новых рабочих мест в малом и среднем бизнесе. Кроме этого, также есть вопросы, связанные с показателями уровня бедности и естественному приросту населения. На совещании приняли участие, отчитались министры республики. Помимо этого, на совещании заслушали внедрение подсистемы мониторинга национальных целей на базе информационно-аналитической системы «Ситуационный центр» главы Республики Саха-Якутия. В нее введены все национальные проекты, в которых можно увидеть все региональные проекты вплоть до планов мероприятий и финансирования. Айсен Николаев отметил, что эта система была задумана для того, чтобы руководители в интерактивном режиме могли увидеть, где есть упущения по реализации нацпроектов.
К другим событиям. Анализ на коронавирус у 3 якутян показал отрицательный результат. Таким образом, заболевших инфекцией в Якутии не зарегистрировано. Опасную инфекцию не нашли и у ребенка, мать которого, так же, как и остальные, обратившиеся с признаками ОРВИ, вернулась из Южной Кореи. Сейчас все они госпитализированы в инфекционную клиническую больницу. По предписанию Роспотребнадзора всем гражданам, прибывшим из Южной Кореи, врачи выдали больничные листы, и они должны находиться дома в течение 2 недель с ограничением на передвижение. Я хочу отметить, что 2 женщины из них, из вчерашних, которые обратились за медицинской помощью, это были пассажирки рейса от 4 марта. То есть в аэропорту по прибытию у них уже брали анализы на коронавирус, и он у них был отрицательный. Поэтому на сегодняшний день в лаборатории мы их исследуем, анализы полностью на весь спектр респираторных вирусных инфекций. В Нерингре возник спор за судьбу подростка, вышедший далеко за пределы района. Бабушка девочки, бывшая ее опекуном, хочет вернуть внучку в семью. Но районные органы опеки считают иначе. Дело дошло до суда. Почему бабушка лишилась своего законного права, несмотря на то, что воспитывала девочку почти с самого рождения? В непростой истории разбиралась наша съемочная группа. Так получилось, что 12 лет назад Ирина стала опекуном своей родной внучки. Девочка росла в любящей семье бабушки и дедушки. Они водили ее в разные кружки и спортивные секции. Девочка пробовала свои силы в музыкальной и художественной школах. Хорошо училась, и в школе ее знали как общительную и добрую. Но со слов бабушки, 2 года назад у ребенка начался переходный возраст. 2 октября прошлого года наступил роковой день, когда девочка упала с крыши 10-этажного дома. В результате падения девочка получила многочисленные травмы и была доставлена в больницу в тяжелом состоянии. Через неделю после трагедии органы опеки отстранили Ирину от исполнения обязанностей попечителя, хотя она не переставала ухаживать за внучкой. 31 декабря прошлого года Нерюнгринский городской суд признал незаконным постановление районной администрации об отстранении Ирины от исполнения обязанностей попечителя. Органы опеки, не согласившись с решением суда, подали апелляционную жалобу, мотивируя тем, что оставлять ребенка с родной бабушкой опасно для жизни внучки. Ребенок, который находится под опекой государства. 3 месяца она полностью лежала. Она у нас стала на костыли 30 января, когда ее положили в гипс. Их вообще там не было. Они ее не поздравили с Новым годом. Они ее не поздравили с днем рождения в январе. Их не было. Тогда Ирина подала иск в суд на определение места жительства внучки до окончания судебного разбирательства и стала просить о помощи. Написала письмо президенту, обратилась к уполномоченным по правам ребенка России и Республики. Кстати, на адрес последней написала заявление и сама 15-летняя пострадавшая, которая заявила желание проживать с бабушкой. Изучив документацию, заявление со стороны девочки, а также со стороны бабушки, считаю необходимым выразить свое мнение. Девочка на сегодняшний момент находится в трудной жизненной ситуации и действительно нуждается в опеке своей бабушки. Мы попытались узнать у органов опеки, с чем было связано их решение отстранить женщину от попечительства. Но от комментариев представители районного управления воздержались. В настоящее время девочка находится в социально-реабилитационном центре для несовершеннолетних в Якутске. 11 марта состоится Верховный суд, где рассмотрят апелляцию органов опеки. Мы будем следить за развитием ситуации. Ульяна Шагина, Тамара Игнатьева, Вадим Барашков, Нерингри. В начале недели мы рассказывали о проблемах в микрорайоне Алроса города Ленска. Там жители же пожаловались на фекалии под домами и зловонном запахе в квартирах. После встречи нашего корреспондента с жильцами проблемных домов и руководством управляющей компании исполнительный директор был уволен. Но проблем у жителей микрорайона Алроса от этого не убавилось. За ситуацией продолжает следить наш корреспондент Анна Кожевникова. Микрорайон, получивший некогда название компании с мировым именем, построенный после наводнения для работников алмаздобывающей промышленности, сегодня является одним из самых проблемных в городе Ленске. Возмущению нет предела. Наболело, накипело и выплеснулось. Жители микрорайона Алроса уже много лет страдают от бесхозяйственности своей управляющей компании. Когда была компания от Морозенко, было все хорошо, когда была Богатикова. Когда стала Пушкарева, тарифы возросли. За последнее время Слепченко Людмила в управлении была. Дверей нету, окна еле живые, кафеля нет, потолков нету. Плохо убирают, канализацией пахнет.
Виктория Литвинова проживает в микрорайоне уже 18 лет. После наводнения эти квартиры выдавали работникам алмазодобывающих предприятий в качестве временного жилья на 5 лет. Их срок эксплуатации уже трижды вышел, считают многие. Ремонта никогда не проводилось. Дверь на соплях, лампочки, освещение вкручиваем порой сами даже, потому что темно. Месяц уже вот вообще, да. То есть вообще не убирается. Не то, что не убирается, паркет ходуном. В подъезд зайти, я первый раз, когда приехала из Якутска, я испугалась. На мини подорваться можно, там да. той собачки. Вонище, мочой воняет. Обкакали? Отопления в подъезде нету. Ну, батареи какие-то холодные, постоянно холодные висят, лампочки. Я говорю, сами лампочки вкручиваем даже. Перегорают, да. Оплатим-то мы за это оплачиваем, за уборку оплачиваем. В новогодние каникулы можно было просто с крыльца на попе съезжать. Вообще не убиралось. И вот праздники все, как снегопады обильные, да, так все завалено. Все. Мы уже показывали, как выглядят дома изнутри. Сгнившие межэтажные перекрытия, протекающие потолки, обледенелые стены, выломанные двери. Многие жильцы пришли к тому, что надо менять управляющую компанию. Нас купили тем, что нам поставили счетчик общедомовой на тепло. Мы ведем борьбу с нашей управляющей компанией «Диалог», то есть которая вообще не справляется со своими обязанностями вообще никак. То есть постоянно, на протяжении, я живу в этом доме 10 лет, то есть я знала, как они убираются до этого, да, то есть 3 раза в месяц мне приходили, мыли полы, потом резко перестали. Мы хотим, знать, за что мы платим, в конце концов, не просто же так, не в пустоту. А после несвоевременной поверки счетчиков с опозданием на год ресурсоснабжающая компания выставила счет жильцам в среднем по 9 тысяч на квартиру. Это огромные деньги для большинства. Жители микрорайона уже писали письмо в прокуратуру, но их заявление не приняли, мотивируя отказ малым количеством обратившихся. После последних событий активисты уверены, что им удастся собрать необходимых 100 подписей и защитить свои права, в том числе прибегнув к помощи надзорных органов. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. В Алдании педагоги ежедневно напоминают школьникам о безопасности. Наступающей весной в период оттепели, снегопадов и гололедицы необходимо смотреть как под ноги, так и вверх. Какие опасности подстерегают каждого, расскажет Татьяна Вахнина. В 8 классе школы номер 1 урок ОБЖ. Мальчишки и девчонки осваивают правила сохранения здоровья. В основе безопасной жизнедеятельности всегда лежит самосознание и объективная оценка потенциальных опасностей. На пороге весны, когда оттепели сменяются обильными снегопадами и гололедом, следует быть особенно внимательными. Об этом учитель напоминает ребятам не только на уроках. Утром холодно, днем тепло, и идет подтаивание нижнего слоя снега, и получается сход с крыши, либо падение сосулек. Да, и детей надо предупреждать, что необходимо выбирать безопасный маршрут, возле домов не подходить. А если уже и произошло, что на вас все-таки падает снег, вы услышали, а никаких мер не успели принять, то, по крайней мере, сгруппироваться. В период оттепели, снегопадов и гололеда дорожная ситуация осложняется. Опасность как для водителей, так и для пешеходов увеличивается в разы. Рост случаев ДТП приходится как раз на межсезонье. Осторожность требуется не только на проезжей части. На ступенях, обочинах и узких тропках возрастает риск травматизма, и прогулка быстрым шагом может завершиться в больнице. Сейчас очень страшно. На улице смотрите, какие дороги. Дороги чистятся, но тем не менее опасность остается. Буквально вчера одна женщина, работающая у нас, шла с работы, вышла на перекресток, упала неловко, поскользнулась и сломала себе руку. Ваша безопасность только в ваших собственных руках. Эту истину педагоги не устают повторять воспитанникам. Идя по улице, необходимо смотреть не только под ноги, но и вверх. Опасность нередко свисает над головой, толщами снега и глыбами льда. Околонулевые температуры способствуют проседанию и утяжелению сугробов. Снежные сходы имеют место всюду. Я детям говорю об этом, что нужно прежде чем переходить или улицу, или просто идти по дороге, надо очень внимательно смотреть, куда вы наступаете. Сейчас скользко, и особенно опасность от снега, который падает с крыш. Снег тяжелый. Он может упасть в любой момент. Коммунальные службы ведут расчистку дорог и сбрасывают снег с крыш. Однако об осторожности следует помнить каждому. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан.
В Нерингре конкурс «Полярная звезда» открывает новые звездочки. Юные таланты показывают, на что они способны. Уникальность конкурса в его образовательной направленности, выявлении и стимулировании творческого потенциала у детей. Сегодня в Нерингринском районе проходит полуфинал конкурса, где жюри определят победителей по всем номинациям. Игра на музыкальных инструментах, разговорный жанр, вокал и хореография. В коридоре школы искусств жюри и гостям представлена выставка работ по изобразительному и декоративно-прикладному искусству. В этом году в «Полярной звезде» участвует около 400 юных талантов с Нерингринского и Алданского районов. Возрастная категория от 3 лет до 21 года. Завтра на гала-концерте будут подведены итоги республиканского конкурса и состоится награждение. В Нерингринском районе я хочу отметить, что у вас высокий вокал, уровень высокого вокала. Я видела, да, ну вот на данный момент мы еще не смотрели. Ну и, конечно, у вас очень много инструменталистов. Каждый год они заявляются, и в этом году где-то около 170 участников, только инструменталистов. Поэтому хочется отметить, что все-таки школы искусств района, да, работают на высоком уровне. Ансамбль скрипачей «Виртуозы Якутии» вновь отправляется в Соединенные Штаты Америки. Об этом музыканты рассказали нашей съемочной группе во время своего концерта в Москве. В рамках американского турне они посетят самый солнечный штат Флориду и дадут 8 концертов. Заграничным слушателям якутские музыканты представят мировые шедевры классической музыки от Паганини до Чайковского. Гастроли «Виртуозов» продлятся 12 дней. Выступления пройдут на разных площадках Юга Америки. Ну, обычно залы, вот у нас будет самый большой зал 1600 мест. 2 концерта у нас будет в разных залах вот такой вместимости. Мы не сомневаемся, что залы, как всегда, у них заполнены, аншлаговые. И поэтому нашим молодым скрипачам, участникам, скрипачкам, это всегда тонус придает, чтобы выступать не на 100%, а на 200%. Несмотря на плотный график, перед американским турне «Виртуозы Якутии» подарили концертную программу своим землякам. Вечер открыла композиция Вивальди «Времена года». Также прозвучала именитая ария Иоганна Баха и концертная увертюра Мендельсона. Такая золотая коллекция не оставила равнодушным никого. Мы вылетаем 10 марта в Соединенные Штаты Америки, конкретно в штат Флорида. Мы там будем в 3 городах. Мы очень волнуемся. Конечно, мы не в первый раз туда летим, но все равно каждый раз волнительно и очень ответственно подходим. Вначале классику мы обязательно играем, и какие-то есть произведения, которые, американского характера, да. Вот такие играем, русскую классику тоже обязательно играем, и всякие аранжировки современные. Они всемирно известные музыканты, они одна из наших гордостей Якутии, и всегда приятно послушать наших земляков, испытать вот эту радость и гордость. Вот, поэтому я всегда стараюсь приходить на их концерт, на их выступления. Мы следим за развитием событий. Не переключайтесь, оставайтесь с нами. Удачи вам!